Yeah, we are in the place to. Всем привет, друзья! Вы на канале Елена Рэй. И сегодня у нас очередной топ-10, и это самые сложные хореографии BTS. Друзья, спасибо вам за то, что вы подписываетесь и за то, что нажимаете лайк. И напоминаем, что у нас на канале уже есть много разных интересных форматов, посвященных кей-поп, поэтому, пожалуйста, нажимайте на колокольчик для того, чтобы ничего не пропустить. И ознакомьтесь с ними на нашем канале после просмотра этого видео. Начинаем. 10 место. И на 10 месте мы поставили хореографию Fire. Эта хореография достаточно интересная. Интересна она прежде всего своими, скажем так, необычными акцентами в плане музыкальности, да? Но при этом в плане техническом она не такая уж и сложная, хотя выполняется в достаточно высоком темпе, поэтому кому-то может показаться при первом просмотре, что достаточно тяжело ее выполнить. Да, но если разобраться, мы посчитали, что в принципе каждый может ее выполнить. Даже потратив не очень много времени, ее можно выучить проще всего. Да, то есть если детально разобрать, если подойти детально к каждому движению, то в принципе технически там нет ничего такого. Да, там не все так сложно. В этом тоже кроется определенный, скажем так, смысл и определенное мастерство. Сделать простые вещи так, чтобы они казались сложными. Да. 9 место. И на 9 месте Not Today. Да, мы поставили Not Today на 9 место, потому что, учитывая, что темп трека очень высокий, но сами шаги и сами перемещения довольно простые. Там просто такая массовая картинка, там много народу, но ничего сложного там нет. Да, но при этом сделано на таком высоком, скажем так, эмоциональном уровне, потому что трек сам по себе такой, Да. скажем так, больше боевой, что ли, такой более агрессивный трек. И, соответственно, вот с этим настроением танцуется хореография, и очень много энергии вкладывается ребятами в движение. От этого она смотрится так, достаточно мощно. Мощно, эффектно, но при этом, да, несмотря на то, что эффектно выглядит, шаги простые, и поэтому это пока еще всего лишь 9 место. 8 место. 8 место за треком Dope. Здесь уже гораздо сложнее будет, и, скажем так, состав элементов более технически сложных здесь уже гораздо шире. То есть, есть очень сложные, интересные моменты с работой ногами. Связанные, то есть какая-то мелкая работа, технически сложная работа. В целом вот этот уже уровень посложнее будет. Да, нам показалось, что учить эту хореографию посложнее. Темп довольно высокий, и вот что касается работы ног, ребята делают, идет, например, счет, раз, два, три, у них ноги двигаются на раз и два и, то есть как бы в один счет умещается два движения, и все это очень быстро, и поэтому насыщеннее смотрится. Да, это мы по своему опыту можем сказать, мы эту хореографию учили, кстати, если не видели на нашем канале видео, как мы почти 5 лет назад танцевали ее, можете посмотреть, вот, потом перейти. Да, не только мы танцевали, но и очень много ребят на фестивале. Да, вот так. 7 место. На 7 месте I Need You. Да, друзья, это очень крутая хореография. Здесь очень круто ребята делают фиксацию. Здесь они довольно много работают с волнами, с вейвингом. У них одно переливается в другое, и все это так грамотно ложится на трек, что оторваться невозможно. Да, виден уже там большой рост такой, да, в хореографическом плане.
но при этом, да, очень много интересных моментов, интересных находок в плане хореографии. Плюс к тому все движения, даже которые вроде, казалось бы, делаются обычные простые шаги, они отходят назад, при этом они делаются очень в таком пробивном как бы стиле, то есть именно с фиксацией, с такой, с хорошей подачей, высокоэмоциональной, вот так можно сказать. Плюс к тому есть интересные моменты, например, там вот очень запомнился момент, когда Чонгук выпрыгивает, получается. Да. И в этот момент, когда он приземляется, идет отдача. Да. То есть вот такие вот моменты, они всегда очень сильно цепляют. И уже вот эта хореография на очень, скажем так, высоком и крутом уровне. 6-е место. На 6-м месте Blood, Sweat and Tears. Здесь уже композиционно гораздо более сложная хореография, она, скажем так, уже более какая-то, что ли, концептуальная. То есть здесь очень много взаимодействий, очень много символизма, очень много переходов. При этом самый важный момент здесь появляется – это манера. Потому что вы наверняка сталкивались с этим, если кто учил хореографию, либо даже пытались хоть когда-то повторить, что вроде вы делаете по движениям все то же самое, но вот не смотрится так, как смотрится у ребят, потому что момент передачи манеры очень важен. И вот здесь этой манеры как раз таки очень много. И для того, чтобы ее освоить, для того, чтобы ее передать, потребуется достаточно много усилий. Да, я хочу отметить еще, вот почему так сложно сделать. Вы знаете, хореография, она такая многослойная, многогранная. Там переплетаются разные стили, и для того, чтобы весь этот ком суметь передать, надо всеми этими стилями владеть, пропустить их через себя. Это не просто волна, а она такая вот, она многогранная, многослойная. Вот вроде бы выглядит просто и одновременно сложно, и вот в этом мастерство. И там они выполняют эту хореографию на высочайшем уровне. 5-е место, середина нашего списка. На 5-м месте у нас DNA. Это гениальный трек, под который, конечно же, мы видим гениальную хореографию. Вот есть один кусок, за который я вот готова ребятам медаль дать. Вы сейчас его видите на своих экранах, когда они все переплетены вот руками, волна идет по рукам. И все это сочетается со смыслом трека. Хореография очень смысловая, очень глубокая. И там много-много-много всего в ней. Да, вообще это один из моих любимых треков у ребят. И здесь в плане хореографии очень интересно продуманы взаимодействия их между собой. Да, смены уровней есть, опять же, плюс к тому наполнение самой хореографии, потому что на один припев у них танцуется один отрывок, потом еще танцуется другой отрывок, то есть вот эти вот постоянные смены, нет такой, ну то есть там есть зацикленность определенного рода, но ее меньше, например, чем в некоторых других, да, хореографиях. В целом, вообще, насколько отражает трек, сама хореография, вот эти все движения концептуальные в плане вот этого как раз перетекания волны от человека к человеку там, и так далее, да, вот эту цепочку ДНК. В общем, видно, что подходили с душой, когда делали эту хореографию. Ну, естественно, как бы делали вот прям под этот трек. И это очень впечатляет. 4-е место. На 4-м месте We Are Bulletproof Part 2. Это старая хореография, но при этом она у нас расположилась аж на 4-м месте, потому что она очень мощная и достаточно сложная. То есть, во-первых, да, начнем с того, что там использованы различные трюки. Чего мы не видим, например, уже, да, вот, ну, на данный момент, чтобы прям была акробатика, какая-то трюки с кепками. То есть ребята старались всячески их впечатлить, и у них это получилось. Я думаю, благодаря этому треку их фан-база очень сильно начала расширяться в те времена. Да. Плюс к тому большой объем хореографии. То есть здесь максимально много надо было ребятам выучить, максимально много освоить. Потому что в то время, как кто-то один танцует в центре, сзади идет не просто какой-то там простейший задник, а идет полноценная связка, что тоже как бы дорогого стоит. И много труда надо в это вложить.
Да, действительно, вот с самого начала они взяли настолько высокую планку, что даже сейчас, спустя столько лет, мы смотрим и мы в шоке от того, насколько там много работы, насколько круто сделано. По поводу стиля, это чистый хип-хоп, причем с добавлением крампа. Он такой брутальный. И вот сейчас, ну, мы такого не видим, сейчас у них совсем все по-другому. Не значит, них... что это хуже, просто да, другая концепция. Сейчас уже такие, сейчас концептуально, все уже так глобально, а вот тогда прям хип-хоп такой вот они рубанули, прям вот очень круто, конечно, было посмотреть. Да, все вот эти вот моменты тоже такой как бы агрессивной, жесткой подачи, стильной при этом. Вот, поэтому это четвертое место. Третье место. И на третьем месте у нас он. Да, это глобальный проект, он такой масштабный. Вот знаете, есть такая разновидность конкурсов в хип-хопе мега-крю. Это когда очень-очень много народа выступает вот на одной сцене. И если рассматривать хореографию как мега-крю и брать всех, кто на сцене, включая тех, кто с барабанами, тех, кто потом с оркестром выходит, то мы бы, конечно, он поставили на первое место. Потому что, ну, это настолько масштабная работа, там вот элементарно за один вот этот момент, когда РМ идет и ребята делают вот этот кач в линию, это уже мощно смотрится, да, из-за того, что много народа, потом все остальные подключаются. Но если взять только BTS ребят, то на самом деле не такая сложная хореография. Мы вот сейчас ее пересматриваем уже на свежую голову, и, ну, мы, правда, вспоминаем, как мы ее учили, нам было довольно сложно ее учить. Да, если вдруг тоже хотите выучить, да, то вот будет ссылка. Да, можете посмотреть. Но сейчас мы уже пересматриваем, и если брать вот конкретно хореографию припева, она на самом деле не такая сложная. Ну, в сравнении с теми, которые мы вот рассматривали. Да, да. То есть она вполне выполнимая, вообще реально ее выполнить. Вот. Ну, третье место все равно это очень мощно. Да, потому что там прежде всего высокий темп, плюс к тому техническое, скажем так, оснащение танцора должно быть уже на высоком уровне для того, чтобы ее выполнить. Опять же, в этом же темпе высоком. Да. Плюс к тому, опять же, момент подачи, момент того, что это отражает суть трека, потому что трек тоже такой боевой, агрессивный, жесткий, и все вот эти вот прыжки, резкие движения, амплитудные движения, вот опять же, да, амплитуда. Вот, да. Я помню, когда мы его учили, мы просто учили в очень сжатые сроки, мы хотели побыстрее это сделать, соответственно, на это, конечно, надо больше времени, было бы гораздо проще. Но мы в сжатые сроки учили, и у меня, помню, аж спину заклинило от вот этого вот от этого движения, да. Так что это не так просто, и ребятам большое уважение за то, как они это выполняют. Поэтому третье место, и это он. Второе место. И на втором месте Black Swan. И эта хореография отличается от всего того, что мы в принципе видели ранее, от всей остальной хореографии BTS, она также очень сильно отличается. Опять же, тем, что здесь идет некий синтез, то есть как бы смешение стилей. Ранее преобладали всегда более, скажем так, уличные стили какие-то. Здесь уже примешано, так сказать, современной хореографии, да, то, что называется. Плюс к тому здесь очень тонкая работа, очень изящная работа, да, все эти моменты вот с этими волнами, да, вот эти вот кисти красивые, это все очень, впечатляет. И виден личный рост каждого участника именно по этой хореографии. Насколько они стали изящнее, насколько они стали тоньше. Вот. Да, по поводу вот тонкой работы я хочу добавить вот в самом начале, когда они работают со струнами, вот эти первичные звуки, вот за одни только кисти можно уже их, как говорится, поставить на призовое место, потому что как они начинают, да, они поочередно цепляют эти струны, насколько это сочетается с музыкой, насколько душевно подано. Ну и, конечно, про смешение стилей, да, это не каждый сможет повторить. Я уверена, что прежде чем повторить эту хореографию, они занимались, скорее всего, вот
современными танцами, возможно, контемпорари. Мало танцевать только хип-хоп, только уличный танц для того, чтобы суметь передать вот этот стиль Black Swan. Думаю, конкретно в этой ситуации Чимин очень сильно ребятам помогал, потому что он, как никто другой, имеет в этом опыт. Вот, поэтому это было второе место. И, наконец, первое место. На первом месте, что бы вы думали? Конечно, Fake Love. Естественно. Это просто максимум 10 из 10. Да, это настоящий бриллиант. Настоящий алмаз. Не знаю, как передать мое восхищение, которое я испытываю к этой хореографии. Вот вся палитра эмоций, здесь и грусть, здесь и полет души. Они передали душу по-настоящему, передали душу. Вот не знаю, как иначе сказать. Все, что мы до этого с вами перечисляли, это и работа по взаимодействию, и работа со стилями. Вот все 9 пунктов, которые до этого мы с вами брали, вот здесь есть все. И плюс ко всему тут есть много еще чего. Это гениальная работа. Это самое крутое, что я пока видела в плане хореографии. Здесь можно говорить бесконечно. Ну, я начну с того, что здесь достаточно насыщенная хореография. Здесь мы видим работу не только с припевами, но и каждый куплет у них разобран. То есть вот с самого начала, когда они выходят каскадом в линию, да, и у них начинается поток хореографии, нахлёст одна на другую. Они постоянно передают друг другу эстафету, да, один другому, двойка, там дальше комбинация, где все вместе. Грандиозная работа. Я могу сказать, что я вот не фанат, например, да, сильно какой-то там смысловой хореографии, то есть чтобы рассказывали какую-то историю, но здесь это настолько грамотно и настолько органично, что здесь я готов вот прям в это поверить. Это действительно история, рассказанная в хореографии, да, и если бы хореография вообще вот сама по себе могла материализоваться, то она бы вот выглядела именно так. То есть вот когда слышишь этот трек, ничего невозможно другого представить, кроме вот этой хореографии. Это действительно такая супер мощная и затрагивающая все просто струны души работа. Да, еще вот могу сказать, что сейчас, когда мы видим эту хореографию, мы ее знаем, мы ее, вот слушая этот трек, мы не можем представить какую-то другую хореографию под этот трек. И наоборот, видя эту хореографию, другую музыку представить невозможно. Да, одно как бы неотделимо от другого. Поэтому безоговорочно, по нашему мнению, первое место это Fake Love. Друзья, естественно, те хореографии, которые не попали в этот топ, не значит, что они недостойные какие-то, или какие-то там плохие, или еще что-то. Естественно, каждая хореография делается под определенный трек и соответствует этому треку. И даже если она простая, то она все равно при этом стильно смотрится, хорошо смотрится. И ребята работают на высоком уровне, у них нет какой-то плохой хореографии, это очевидно. Просто здесь мы постарались выделить 10 самых сложных. А отсмотрели мы все от самого-самого начала, то есть полностью смотрели, обсуждали, что-то там спорили, выделяли, писали моменты. Мы в любом случае надеемся, что для вас это было интересно и, может быть, в какой-то степени познавательно или полезно. Да, ребят, спасибо, что досмотрели до конца. Пожалуйста, пишите комментарии, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Да, были рады встрече с вами, это был канал Елена Рей. Всем пока! Пока!